Так, всем привет, ребят, с вами я, Лёва. Сегодня вы на канале Факты от Лёвы. Сегодня я вам расскажу, как работает двигатель автомобиля. Двигатель состоит из цилиндра и поршней. Внутри двигателя бензин смешивается с воздухом и воспламеняется. С помощью электричества искры при сгорании смеси образуют газы, которые толкают поршни вверх-вниз. Поршни придают вращение особому стержню, коленчатому валу, а тот в своей очереди приводит в движение системы валов, которые вращают колеса автомобиля. Сегодня я вам рассказал, как работает двигатель автомобиля. И вы были на канале Факты от Лёвы. И подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. И пока-пока-пока! Я вас люблю.